Привет, Джонни. Ну чё, собрал чемоданы? У тебя ведь билет в один конец. Смешно тебе, да? Всё-таки есть плюс в том, чтобы стать одним целым с Джонни Сильверхендом. Тебе становится абсолютно похер на Джонни Сильверхенда. Твою жопу ждет мощнейший пинок в истории пинков. Не знаю, где ты приземлишься, но надеюсь, что где-нибудь подальше от меня. Альт, ты где вообще? Может, поздороваешься? Я теперь энграмма. Ёбаный конструкт. Ну, добро пожаловать в клуб. Почему мы не чувствуем, как работает душегуб? Я был готов корчиться от боли. Временная анальгезия. Мы же потоки данных. Определенные ощущения можно заблокировать, бла-бла-бла, хуё-моё. Чип реконфигурировал ДНК слишком долго. Агрессивные препараты осложнили процесс. И иммунная система начала атаковать нейрон. Блять, давай сразу к делу. Ты умрешь вскоре после того, как я скопирую конструкт в твое тело. Этого уже вы договорились у меня за спиной, да? Вы не собирались оставлять меня в живых. Это что, шутка такая? Ах ты, двуличный уёбок. Ты все это время ждал, когда я наконец пойму, что ты с самого начала собирался меня наебать. Сделаю вид, что я этого не слышал. Ты обещала пацану новую жизнь. Ты его наебала. Так получается? Джонни, заткнись, пожалуйста. Мне надо подумать. Все будет хорошо, Ви. Мы что-нибудь я придумаем. Я же попросил тебя, Джонни. Не пизди. Знаешь что? Ты и твое мнение мне как-то похуй. Сделаем так. Я остаюсь, ты сваливаешь. Ах ты лживый кусок говна. Нет никаких вариантов, двуличная мразь! Мы договаривались! Ты съебываешь! Я остаюсь! Так, спокойно. Нужно выдохнуть. Я, видимо, принял слишком большую дозу Сильверхенда. Слушай, Джонни, если бы я выбирал, с кем жить на необитаемом острове, ты был бы на последнем месте. Честно. Тебе бы даже герои сраной игры корпоратов обошли. Потому что ты эталонный мудак. И есть куча людей, которые нужны миру больше, чем ты. Но это не значит, что я желаю тебе смерти. Мне только одна просьба, говнюк. Не забывай обо мне. До встречи, Джонни.